Всем привет! Меня зовут Литвинов Алексей и добро пожаловать на мой YouTube канал. Сегодня я снимаю из необычной локации, я в Дубае и как раз решил использовать второй ракурс, поэтому будут какие-то новые фишки, я надеюсь, все будет хорошо. Плюс качество видео должно чуть-чуть улучшиться, так что я думаю, это тоже несет свою лепту. Сегодня мы с вами проговорим про тему убегания. На самом деле это такая глубокая тема, настолько глубокая, что, знаете, я, понятное дело, не имею никакого иммунитета от всех этих проблем тоже. И я сталкиваюсь с этим очень часто. Я сталкиваюсь с такими проблемами убегания. И, знаете, это вот про то, что я говорил про психосоматику тоже. Это сюда тоже относится. То есть, когда я не выдерживаю напора жизни, я начинаю убегать в симптомы. Напора там, в смысле, не могу переварить какой-то страх, какие-то тяжелые эмоции, там, не могу выразить их или не могу осознать, что со мной происходит. Настолько сильные эмоции, что их даже психика не пускает в сознание, в сознательную часть меня, то тогда это начинает превращаться в симптомы какие-то. Или я начинаю убегать. Знаете, еще вот бывает такая простая штука, когда если вы долго чем-то занимаетесь, какой-то деятельностью интеллектуальной, и вы начинаете там туда погружаться, и потом вам не хочется вылазить оттуда. То есть вы понимаете, или того же ТикТока, вы листаете, и вы понимаете, что все, уже хватит, уже достаточно, но все равно вот продолжаете листать. Вот это чувство, вот эта вот привязанность такая, вот это получение вот этого вот удовольствия какого-то, это как, знаете, с одной стороны, это как такой легкий, дешевый дофамин, а с другой стороны, это страх вернуться в жизнь, потому что в жизни нужно думать, нужно что-то решать, нужно как-то действовать. И с этим не всегда получается справиться. Это иногда очень сложно. То есть выдержать этот напор жизни, который давит все время. Это миллиарды единиц информации, которые влетают в меня. Эти огромное количество моих внутренних откликов, которые рождаются по отношению к этой информации, к этим новым вещам. То есть действительно это непросто, и поэтому логично, что убегание в симптомы, в боль, простуду, знаете, когда, вот у меня такое часто было раньше особенно, это когда я начинаю болеть перед какими-то событиями, например, болею перед перелетом, я начинаю сначала анализировать, как вот эта тема с психосоматикой, про прошлое видео, которое было, там, получается, я говорил про то, что вот психосоматика – это некий отклик от организма о том, что что-то идет не так, это такой однозначный простой сигнал, что я с чем-то не справляюсь, какие-то эмоции не выдерживаю, и вот они выражаются хотя бы таким образом, организм пытается до меня достучаться, хотя бы таким моя психика пытается выразить это. Но также это может быть и уходом, убегание от жизни может быть также проявляться как уход в зависимости, в трудоголизм. Например, я не выдерживаю, или вы не выдерживаете какую-то, не знаю, ситуацию в жизни и начинаете заполнять жизнь работой, то есть уходить туда на 100%. Или используете работу как легкий способ жить свою жизнь. Потому что вы не выдерживаете, не понимаете, а что мне делать вне работы, кто я вне работы. Бывает такое, знаете, еще в фильмах тоже, когда людей увольняют после 10-20 лет работы где-то, и они такие: а кто я теперь? А кто я без работы? Где я вообще? И что со мной? Кто я без вот этого вот? На самом деле это значит, что человек использовал эту работу как убегание от жизни, как способ скрыться от реальных проблем, от страха задавать себе вопросы, вообще зачем я живу, от страха осознания своей собственной смертности. Того, что эта жизнь не бесконечна. Если я трачу ее на какую-то работу, на какие-то вещи, которые мне не интересны и не важны, то вообще зачем это все? Зачем тогда я живу? Какой ответ на эти? Нет ответов тогда на эти вопросы. Просто тогда становится страшно, потому что в этом есть неопределенность, нету каких-то заданных уже заранее ответов. Мне нужно находить их самому, и это сложно. Гораздо проще убежать в какую-то зависимость, или, допустим, в дурман какой-то наркотический или алкогольный, чтобы не думать. Вот часто в алкоголизме такое. То есть человек убегает от своей жизни, дерьмовой жизни какой-то чаще всего, от проблемы в семье, то, что там жена пилит и так далее, это происходит, или там женщина убегает в трудоголизм очень часто, женщины убегают, вот бизнес-вумен еще то, что часто такой термин, когда женщина убегает в трудоголизм от своей жизни.
Я не говорю про то, что там какой-то баланс, то, что там женщина может, не может. Это вообще не про это. Это про способ. Потому что алкоголизм все-таки реже наблюдается у девушек, но тоже наблюдается. Вот, кстати, очень яркий пример алкоголизма у девушек и у женщин, как убегание от своей жизни, это из «Отчаянных домохозяек» сериала, там Бри, такая героиня, одна из главных, и вот она там была перфекционистка, у нее там очень интересное психологическое развитие через сериал идет. Но вот одно из того, что вот она алкоголичка в какой-то момент, и ей было очень сложно это признать. Почему? Потому что она таким способом убегала от страха, от эмоций невыраженных, которые у нее были внутри, от той тяжести, которая у нее была, от осознания собственного несовершенства. Потому что ей прививали то, что по-другому, мама ей прививала, что это нельзя такой быть. Женщина должна скрывать свои эмоции. Там, там очень много всего. Но суть такая, то, что алкоголизм и зависимости, как игровая зависимость, это может быть алкоголизм, это может быть никотиновая зависимость, наркотическая, трудоголизм, любая зависимость. Плюс это всякие эмоциональная зависимость, кстати, типа созависимость. Вот созависимость от другого человека. Эмоциональная зависимость от эмоций какая-то, да. Получается, что какие-то вот всплески постоянно в отношениях, ссоры, крики, ругань, битье посуды. И получается, что человек потом спокойной жизни жить не может, и ему все время нужен этот драйв, и по сути он сидит как наркоман на этих эмоциях, на этих нереальных таких качелях эмоциональных, на таких американских горках. Все время сидит. И ведь это тоже способ убежать от себя. То есть способ убежать от тех эмоций, тех чувств, которые внутри и которые невыносимо перенести. Просто невыносимо. Вот, и это очень частая ситуация. И знаете, что самое интересное? То, что очень часто убегание может быть также и в медитацию. Как бы это странно ни звучало, но я, допустим, лично я убегал в осознанность какое-то время. Не то, что в осознанность, а просто убегал в медитацию. То есть медитировал часами, сидел, и на самом деле то, что я делал, частично это была полезная вещь, а частично это было убегание от своей жизни. От того, что я не мог перенести, от того, что я не мог действовать в реальности или как-то замечать на самом деле, что я чувствую, а я просто убегал туда, просто надел шоры и все, я медитирую. Люди очень часто убегают, психологически убегают в ретриты, когда они убегают в собственной жизни и думают, что там что-то решат, уезжают на неделю, молчат по 14 часов в сутки, и это может быть очень круто, когда это действительно идет как развитие, и человек справляется со своей жизнью. Но это также может быть и самым мощным способом убежать от своей жизни в какие-то нереальные песочные условия. Типа ретрита недельного, где, да, это песочница, я убежал от своей жизни, все, я бессмертный, я не думаю про то, что, а как моя жизнь идет, а что у меня там, семья, не семья, есть ли у меня отношения, нет отношений, я не думаю про привязанности, я не думаю про там что-то, и все, я убежал. Но на самом деле это же еще более продвинутый, знаете, как-то легальный способ убежать от жизни. И он не наказывает, у него нету такого негативного оттенка в социальном слое. То есть, по сути, мы как бы, все, я йог, я убегаю, я улетаю в нирвану, я там ушел. Но на самом деле большинство этих людей убегают от собственной жизни. И только единицы, на самом деле, единицы, делают это не как убегание от жизни, а как дополнение ее, как способ заметить, что со мной глубже происходит. Но это только, я не знаю, но это единицы просто единицы. И большинство это людей используют как способ убежать. Также и в психологию тоже очень часто, знаете, как это, есть такое странное разделение, когда люди приходят на терапию или на групповую терапию, типа, вот есть вот терапия, где я могу быть настоящим, а есть реальная жизнь, где все не так просто, и не так вот, и как-то по-другому, и там я эмоции не могу выражать, или могу, и все получается вот так. А на самом деле история в том, что это одна и та же жизнь, и не надо использовать это как убегание от нее. Это должно быть дополнением и способ научиться вести себя в медитации и в терапии, в групповой терапии, в личной терапии, на интенсивах психологических. И действовать так же в жизни, как вы можете позволить себе почувствовать, каково это жить там. Предрекали, что ты уничтожишь ситхов, а не примкнешь к ним! Не делать вот этого разделения. То есть, знаете, это может быть разделение в начале, когда я не умею выражать свои эмоции, когда я не умею злиться, там, не знаю, на кого-то, я не умею там плакать, то это можно научиться делать на терапии. Если я не замечаю, что со мной происходит, это можно научиться делать в осознанности.
в медитации, на ретритах, этому можно. Но конечная цель этого, чтобы привнести это в свою жизнь и не убегать от реальности, не убегать от того, что жизнь конечна, от того, что это ценно, не убегать от своих эмоций и быть в них на самом деле. Но это очень сложно. И это действительно настолько сложно, что очень часто, ну и вообще психика так работает, что даже не приходит мысль о том, что это нужно сделать. Даже не приходит в осознанность, то есть в голову, даже просто в зону осознавания, как это называется, в то, что я понимаю, думаю, знаю, даже не доходит, даже не закрадывается мысль о том, что это может быть убеганием, то, что медитация это может быть убеганием, то, что работа это может быть убеганием, то, что бесконечные там действия, скроллинг ленты, как бы, знаете, это самый простой вариант, который как бы говорят все вокруг. Но кто говорит про то, что в работу, это же наоборот круто, в многих культурах это круто. Допустим, в Америке, я знаю, там вот чисто культурно получается, что большинство людей работают просто по 12-14 часов. Реально я сталкиваюсь с таким, очень много. Но не убегание ли это от жизни? Я не знаю. И вы не знаете. И не надо судить. Вот самое главное. Вот после просмотра этого видео вы можете такие: все, этот человек работает много, значит он убегает от жизни. Этот человек медитирует, значит он убегает. Да нет, это может быть также и способ жить. То есть для меня, допустим, работа очень часто это способ жить. Но также часто для меня это способ убежать от жизни. Иногда. И точно так же для меня медитация бывает это способ убежать, а не способ, наоборот, соединиться с реальностью. Но также для меня в большинстве случаев сейчас, когда я осознанно это замечаю, это также способ проживать свою жизнь более глубоко. И это тонкое разграничение, очень тонкое, но оно значительно. И его можно заметить, если вы будете пытаться его замечать. Но, к сожалению, тут наш потенциал ограничен. Психика просто банально может не допустить нас к тому, чтобы это осознать. И все. И мне будет казаться, что вот у меня там нейродермит, потому что это нейродермит, потому что у меня это на сладкое, потому что у меня это на острое, потому что да. И даже не будет закрадываться мысль, и кто-то говорит, что да, это психосоматика, возможно. Такой, что за бред? Я буду злиться, ты что, охренел? Я же себя знаю лучше. Я же знаю, слушай, я 20 лет живу в своем теле. Ты что, офигел, что ли? Мне рассказывать, что это психосоматика? Бля. И все, иди гуляй. Вот такой будет ответ, скорее всего. Или злость, или игнорирование. Но я даже не буду думать о том, что, а может действительно это так? Но это сложно. Это действительно сложно. То есть мне нужно начать сомневаться в каких-то уже мной продуманных идеях. Точно так же про трудоголизм. Да я просто работаю, потому что я люблю работать, и все. Да нет, это может быть действительно убеганием. Это может быть способ идти к целям, а это может быть способ убежать от своей жизни. Убежать от невыносимости чего-то. И тоже, знаете, сказать, что это плохо, да нет, не сказать. Наоборот, вот эта неконтролируемая агрессия, если ее, как это говорил Фрейд, сублимировать, то есть направлять в другое русло, в творческое русло. Допустим, когда художники направляют, допустим, какие-то эмоции грусти, боли, страдания направляют в картины и рисуют просто сумасшедшие шедевры, которые человек в обычном состоянии сознания, вряд ли может нарисовать. Или, допустим, вот эту энергию, злость, такое безумие, его направлять в работу и просто херачить по 12 часов в сутки, тоже это может быть классно. Потому что так можно дойти до своих целей, так можно дойти до финансовой свободы, и потом уже пойти к психотерапевту на ретрит и восстановиться, понять, что я убегал от своей жизни и кайфовать. Допустим, или грустить у себя в 100 квадратных метрах в квартире на берегу моря в Дубае, попивая какой-нибудь смузи, тоже осознавать себя более глубоко. Потому что в какой-то момент, может быть и неосознанно, но у меня получилось направить, сублимировать эту энергию сюда. И это тоже неплохо. То есть, понимаете, но в итоге вы все равно придете к тому, что вы заметите, может и не придете, может быть, как говорится, конец жизни настигнет вас раньше, это может быть такое, и вам не придется тогда это все осознавать. Но все-таки в обычном сценарии осознание все-таки приходит после 30, 40, 50 лет, но это приходит. И вот самое грустное, когда это слишком поздно. Когда слишком поздно уже, а вы уже потратили большинство своей жизни на то, чтобы делать что-то не то, на убегание от себя, на самом деле, от своих настоящих эмоций, чувств и того, что с вами происходит. И это может быть невыносимо. Но, как говорится, всегда есть способ пойти обратно. Всегда есть способ найти себя. Это вы всегда были дома. Всегда, как говорит Погодин, добро пожаловать домой. Добро пожаловать домой. То есть вы всегда можете обратиться к себе и заметить, что со мной происходит.
И не убегать здесь полностью не получится. То есть перфекционисты, извините, здесь это не для вас. Потому что не убегать, а присутствовать в своих эмоциях не получится. Потому что вы будете тогда убегать в перфекционизм. Психика будет допускать вас, если вы будете идти в это осознанно, медитировать, ходить к психотерапевту, замечать, что с вами происходит, пытаться направлять свою энергию в действия какие-то, пытаться что-то менять, то у вас будет, конечно, движение в сторону развития и осознавания себя. Но это движение будет инкрементальным. Психика просто банально вас не сможет пустить к тем частям, которые были настолько травмирующими, что они изменили вашу личность. Потому что тогда вы с ними не справились. Какие гарантии, что вы справитесь с ними сейчас? Никаких. Поэтому ваша психика будет вас потихоньку пускать в эти... Нельзя там взять и там бам осознать, я Будда, все. Ну, может быть и можно, но я таких случаев не знаю. И, по крайней мере, то, что я кручусь в психотерапевтических кругах, в кругах людей, которые очень много медитируют, занимаются осознанностью, ездят на ретриты, я не вижу таких примеров. Будд, к сожалению, я не видел. Может, Будда есть, может быть, он умер, а может, он родился вчера. Как говорится такая фраза. Будда родился вчера. И поэтому, знаете, очень легко убежать просто потому, что вы это не осознаете. Осознавать на 100% все не получится сразу. Потихоньку, может быть, да, это действительно прогресс. И двигаться в это направление важно, потому что тогда у вас раскрывается ваш истинный потенциал. Вы начинаете понимать себя. Допустим, я понимаю, что у меня очень много агрессии внутри. У меня очень много энергии агрессии из-за того, какой я был. Из-за того, какое было мое детство, как меня воспитывали и в каких условиях я рос, что у меня был буллинг в школе, вот эти все дичи. Я это все грязным бельем могу показать, и я этого не стесняюсь сейчас. И у меня из-за этого сформировалась так моя личность. Но плохо ли это? Нет, это данность, это подарок, я бы даже сказал, от моей истории. И я могу это использовать. Я могу это использовать. Я использовал это, чтобы вырастить свой доход. Я зарабатывал очень мало. Я помню, когда я проходил на практику на заводе, и то, что сейчас я работаю, мне 26 лет, я свой доход за 10 лет такой работы вырастил, наверное, раз в 100 где-то. Ну, наверное, где-то раз в 100 вырастил. И это конец? Нет, это не конец. И плохо ли это? Нет. Конечно, большинство этого периода я не осознавал, что я убегаю там в работу, в действие, но это не важно. Главное то, что это было. И сейчас, когда я это осознаю, я не избавляюсь от этого, я не избавляюсь от этой агрессии, я не избавляюсь от этого, ну потому что это часть меня. Я использую это для того, чтобы добиваться того, что хочу. Я использую это для того, чтобы заниматься спортом, для того, чтобы развиваться, для того, чтобы достигать целей. Потому что я могу. И я не убегаю от себя. Понимаете, в чем история? То, что убегать от себя, это значит избавляться от части себя. Это избавляться, это игнорировать то, что есть внутри меня. Но игнорируя это, я просто как будто, знаете, отрезаю себе одну руку и с одной рукой пытаюсь что-то сделать. Ну, это намного сложнее. Зачем? Если есть у меня 2 руки, 2 ноги, если я могу двигаться, зачем мне это делать? Зачем мне, как говорится, знаете, такая еще метафора, если у меня есть Lamborghini, зачем мне вытягивать на ней ручник на полную, класть кирпич на тормоз и пытаться нажать на газ и не понимать, почему я не еду? Надо сначала убрать кирпич или попытаться его хотя бы приподнять, насколько это возможно. Заметить, что даже, знаете, заметить, что вы сидите в Lamborghini, потом пытаться поднять, убрать кирпич, потом посмотреть, а есть ли ручной тормоз и выжат ли он. И это такими маленькими шагами все происходит, что вы даже, может быть, и не заметите этих резких изменений. Но если вы будете двигаться в этом направлении, вы точно будете двигаться. И вы точно будете потихоньку развиваться, и ваша психика будет пускать вас все больше и больше и больше. Но когда вы получите доступ туда, у вас появится выбор, использовать это или нет. Отрезать себе руку или все-таки нет. И использовать ее для того, чтобы жить свою жизнь полноценно. Потому что, знаете, как это очень часто есть такая дурацкая идея про то, что типа, вот если я начну чувствовать эмоции, если начну признавать то, какое я, что у меня было в прошлом, если я начну там плакать, то я стану от этого слабее, и стану какой-то тряпкой или наоборот. Знаете, как, ну не наоборот, а тоже в это русло. Если я там начну чувствовать, значит я стану какой-то там, не знаю, вот каким-то таким, ну не очень каким-то, или стану там разбитым, размазнёй. Такой период будет. Но когда вы это действительно присвоите, когда пройдут слезы и пройдет вот это все неосознавание, и вы поймете, вы присвоите, какой вы есть на самом деле, вот тогда начнется настоящая игра. Тогда начнется настоящая жизнь. И она уже идет на самом деле. Просто вы пытаетесь ее игнорировать, убегая в работу, в трудоголизм, в алкоголизм, в зависимости другие, в игровую зависимость, в осознанность, медитацию так называемую. Вы можете тоже убегать.
Но если вы не убегаете, если вы замечаете, что я сейчас чувствую, где я сейчас чувствую, по отношению к чему, что я могу по отношению к этому сделать, какой я, пытайтесь признать свою историю, ходите там на терапию, на групповую терапию, на личную, ездите на интенсивы, на ретриты, медитируйте, но при этом держите в голове, чтобы не убегать от жизни, то у вас будет все просто замечательно. Я говорю на своем примере и на примере людей, которые я знаю. Те вещи, про которые я сейчас говорю, на самом деле в психоанализе, в гештальте, в других направлениях, в КПТ современном, там, первой, второй, третьей волны. То есть это все действительно изучено в каком-то смысле. И у этого есть разные названия. Я не буду их говорить, там можно, конечно, кинуть этими всеми фразами, но зачем? Давайте держать это просто. И суть в том, что вот если вы каким-то из этих направлений психотерапии занимаетесь, вы найдете там название для того, чего я сейчас говорю. Не убегание от своей жизни, признание, принятие себя, как-то радикальное принятие это еще называется там в некоторых из этих направлений. И принятие себя и действование из этого. Не отрицание, не убегание от жизни, а полностью погружение в нее. И тогда, знаете, быть осознанным, для этого не нужно будет садиться в позу лотоса и медитировать. Для этого не нужно будет ехать на гору где-то в Непале и искать Будду. То вы просто заметите, что вы все время осознанны или более осознанны. Как я приводил еще метафору с качеством видео. Вы как будто просто выкручиваете видео на максимум. И это не значит, что вы начинаете закрывать какой-то кусок видео, который вам не нравится. Нет, вы можете его закрывать, а можете не закрывать. У вас появляется выбор. Поэтому, завершая эту тему, очень важно пытаться замечать, от чего вы убегаете и куда вы убегаете. Куда вы чаще всего убегаете. В болезни, может быть. Это самая такая популярная штука. В зависимости, наверное, популярнее. В зависимости, какие-то болезни, простуды, боли хронические. Там, все вот в это. Куда вы убегаете? Замечать это, пытаться. Понять, от чего вы убегаете. От каких чувств. Почему я убегаю из своей жизни. Куда вы убегаете. Почему. Что с вами происходит в этот момент. И двигаться в это направление, пытаться задавать себе вопросы, анализировать себя. Только вы сами сможете найти к себе правильные вопросы. Вначале, конечно, вам могут помочь коучи или психологи, или учителя йоги. Да, они вам помогут. Но в итоге все равно это ваш путь, который вы сможете пройти, если вы будете настроены его пройти. Спасибо большое, что дослушали и досмотрели. Это было очень интересное видео для меня лично снять. И я надеюсь, вам понравилось. Я надеюсь, что вы для себя нашли что-то новое. Вы найдете, что делать после того, как его посмотрели. И подписывайтесь на мой инстаграм. Периодически я выкладываю там какие-то фотографии. Не могу сказать, что я делаю это с какой-то сверхрегулярностью, но все же это есть. Я на длинной пробежке. Как раз, знаете, самое время, наверное, рассказать, почему в последнее время у меня перестал появляться какой-то регулярный контент. Если вы хотите какую-то регулярность, подписывайтесь на YouTube-канал и на Telegram, и вы будете видеть, как что у меня происходит. Поэтому спасибо большое, что досмотрели, и увидимся с вами в следующих видео.